Многие при первых симптомах простуды самостоятельно пытаются поставить себя на ноги еще до консультации с врачом. Часто бывают случаи, когда скорой помощи приходится спасать людей от самолечения при простуде. Самолечение порой приводит к проблемам почек, печени, реанимации. Для того, чтобы не допустить опасных последствий, разберем 5 основных симптомов простудных заболеваний: насморк, кашель, ломота, озноб, головные боли и чего категорически нельзя делать, как только эти симптомы замечены. Первый симптом – насморк. Врачам, отоларингологам часто приходится иметь дело с последствиями лечения насморка разными народными методами. Насморк – это симптом определенного заболевания, например, вирусного. Человек, закапавший сосудосуживающие капли, самое популярное средство, рассчитывает на то, что нос задышит и работоспособность придет в норму. Однако вирус остается в организме. Сосудосуживающие капли не устраняют вирус, поэтому лучше сходить к доктору. Ведь масса препаратов в умных руках принесут пользу, а использование без понимания может навредить. После 7-10 дней использования капель формируется привыкание, так называемый медикаментозный ринит, насморк. А избавиться от такого состояния порой очень сложно. Когда пациент приходит с последствиями нелеченного ринита, устранять проблему в худшем случае приходится хирургическим путем. Поэтому, если насморк затягивается, необходимо идти к врачу. Второй симптом – кашель. Кашель многие пытаются перенести на ногах и лечить самостоятельно. Часто используют для лечения кашля различные мятные конфеты, леденцы, которых в аптеках очень много. В большинстве этих леденцов содержатся не натуральные ментоловые масла, а химические их аналоги, которые сами по себе могут достаточно сильно раздражать слизистую оболочку, если их передозировать. Также в составе присутствуют различные одушки, красители, закислители, улучшители вкуса, которые сами по себе тоже не являются полезными для здоровья. Кроме того, имеют место аллергические реакции. Если в средстве действительно присутствует, например, растительное вещество, экстракт ромашки, может появиться аллергическая реакция. У многих пациентов случается аллергия на ромашку. Мед. Крайне не рекомендуется использование меда в лечебных целях на фоне вирусных заболеваний людям, которые не убеждены точно, что у них нет аллергии. Банки – это метод отвлекающей терапии и может привести к всевозможным осложнениям, так как лечебный эффект не доказан. При этом к врачам приходят пациенты с ожогами, ведь помимо всего прочего нужно еще иметь и навык, чтобы безопасно их поставить. Когда появляется кашель, у многих срабатывает стереотип, что нужно пить препараты от кашля. Существует много видов кашля, и только врач знает, как правильно его лечить. Самый безобидный – это рефлекторный кашель, который возникает из-за раздражения горла, как правило, слизью. Когда человеку нечего еще откашливать, когда он принимает отхаркивающие препараты от кашля, а на самом деле для кашля, у него возрастает количество слизи, которая становится мокротой, и человек начинает кашлять еще больше. Совершенно точно не стоит принимать первый попавшийся сироп при кашле. Если нет температуры, интоксикации, можно даже день-два подождать. Можно просто пополоскать горло. И только если выделяется мокрота, то принимается обильное питье и отхаркивающее. Но в любом случае нужно обратиться к доктору. Третий симптом – ломота в теле. Излюбленным методом в народе является смазывание суставов, которые болят. Если кожа повреждена, эти препараты могут вызвать раздражение или аллергию. Если человек будет злоупотреблять лекарствами, можно получить осложнения на суставы, так как эти компоненты разрушают хрящ. Такие средства люди часто используют вне дозы. При этом происходят аллергические реакции. Если после использования мази кожа покраснела, это прямой сигнал к тому, чтобы навсегда перестать применять данный препарат. При ломоте в суставах лучше полежать, соблюдать постельный режим. Нужно дать телу время, возможность организму самому справиться. Четвертый симптом – головная боль. Если голова болит больше, чем один день, даже если выпита таблетка, то обязательно нужно обратиться за помощью к доктору, так как это может быть как банальный гайморит, так и более серьезное заболевание. Различные порошки, снимающие общие симптомы простуды, а также якобы способствующие прояснению в голове, являются многокомпонентными препаратами, которые одно лечат, а другое калечат. На фоне этого может повышаться внутриглазное давление, появляться
появляться проблемы с сердечно-сосудистой системой, поэтому нужно не лениться читать инструкцию, можно ли пользоваться данным препаратом и показан ли он в данном случае. Чем больше компонентов принимается при лечении, тем больше вероятность того, что разовьется необычная реакция. Например, 2 компонента могут повышать риск появления аллергической реакции на 20%, 5 компонентов уже до 90%. Есть риск перекрестных реакций, токсических реакций и аллергических. 5-й симптом – температура. При повышении температуры до 37-38 градусов идет выработка специальных антител от вирусов, бактерий в разы больше, чем при температуре 36,6. Если температура поднялась до 38,5 градусов и человек себя более-менее нормально чувствует, то нужно потерпеть. Если ощущения крайне скверные, то можно выпить жаропонижающие, а ниже и противовоспалительные и обезболивающие препараты. Обтирание. Если применяется обтирание при температуре, то стоит иметь в виду, что спирт, уксус может проникать через кожу. Поэтому такие обтирания могут вызвать отравление у людей, у которых проблемы с кожей. А обтирания у маленьких детей могут привести к проблемам с печенью и почками. Можно спровоцировать серьезные аллергические реакции. При температуре показан питьевой режим. Если говорить о чае, то он должен быть не горячим, а теплым. Не стоит накрываться множеством одеял. Пропотеть можно, когда температура 37, например, но при критической температуре нужно, наоборот, раздеваться.